Если друг твой в словесном споре мог обиду тебе нанести, это горько, но это не горе, ты потом ему все же прости. В жизни всякое может случиться, и коль дружба ваша крепка, из-за глупого пустяка ты не дай из-за зря разбиться. Если ты с любимой в ссоре, тоска по ней горяча, это тоже еще не горе. Не спеши, не руби с плеча. Пусть не ты явился причиной той размолвки и резких слов. Встань над ссорою, будь мужчиной, это все же твоя любовь. В жизни всякое может случиться. В жизни всякое может случиться. И коль ваша любовь крепка, из-за глупого пустяка ты не должен ей дать разбиться. И чтоб после себя не корить в том, что сделал кому-то больно, лучше добрым на свете быть, злого в мире и так довольно. Но в одном лишь не отступай, на разрыв иди, на разлуку, только подлости не прощай и предательства не прощай никому, ни любимой,